Всем привет! У нас упал по дороге еще подсчитывать. Но мост уже сухой. Это представляете, какой уровень воды был? Все деревья вон в чем-то. Ну все. В этом году как-то быстренько, да? Я думаю, несколько дней и дорога в Луфте тоже будет открыта. Ну а в поле практически все высохло, только дорога к хранилищу. Болото то еще. Вот они, улиточки. В этом году их будет очень много. Интересно, она живая, мертвая? Не, вот эти заразы живучие. Доползут до наших полей.